Братья и сестры, скажем слава Богу. Я хотел в начале проповеди прочитать место Писания. Это будет Ефесянам, 1 глава, 4 по 5 стих. Написано так. «Так как Он, это Бог, избрал нас в Нем прежде создания мира, чтобы мы были святы и непорочны перед Ним в любви, предопределив усыновить нас себе через Иисуса Христа по благоволению воли Своей». Знаете, апостол Павел пишет в Ефесянам очень интересное послание. Одно из моих самых любимых книг и глав в Библии, потому что здесь он открывает очень интересную тайну человечества, которая, знаете, она не была открыта раньше. И вот читая Старый Завет, мы видим, что были особые люди, пророки, особые, которым Бог открывал какую-то маленькую часть этой тайны. И знаете, открывая эту маленькую тайну, мы читаем у этих людей, как Давид, Исаия, они описывают о том, что должно что-то произойти, какое-то событие, Бог должен как-то что-то совершить. И Бог им открывал эту маленькую часть этой тайны. Но знаете, тайна состоялась в том, что Бог еще до создания мира, как мы с вами читали, до того, как создал Он этот земной шар, Он имел планы и определение создать особый народ, который бы Он искупил, помиловал благодатью Своей, за которого Он бы отдал Сына Своего, чтобы усыновить и сделать этот народ родным, своими детьми. В Божьем плане был также, чтобы поставить печать на этот народ, Духа Святого, это описывают в этой главе, и дать им залог неба, Духом Святым, дать этому силу, власть, переживать и чувствовать, как и будет небо. И эти люди, эти Старого Завета, эти мужи Божии, которые любили Бога, которые были друзьями Бога, Бог какие-то маленькие части открывал этой тайны. Но пришел тот день, когда Иисус Христос родился в этот мир, и этот Божий план начал совершаться. Знаете, Иисус Христос, Он умер, Он искупил грехи этого народа. И что, братья и сестры, Он в день Пятидесятницы, когда родилась эта церковь, Бог крестил ее Духом Святым, Он поставил эту печать, Он дал эту власть и силу этой церкви. И вот это был Божий план и до создания мира, создать этот определенный народ, который бы совершал определенное дело. Не просто так Бог имел в плане создать особый народ, который теперь понимаем, это церковь. Просто так Бог хотел купить, роднить этот народ. Не просто так Он хотел крестить Духом Святым, дать эту силу, власть в духовном мире. Он имел определенное дело для церкви. И вот я хотел бы сегодня, по просьбе братьев, поговорить и порассуждать с вами, что же цель, какая же цель церкви, почему Бог имел этот определенный план, вот эту тайну, которую Он не открывал до времени. И теперь это время сбылось. Мы теперь находимся как церковь вместе. Все вот это Божие таинство, которое скрывал какое-то время, не открывал полностью, оно исполнилось. Он открыл, теперь церковь, она создалась, она растет, она крещена Духом Святым. Ну и какая же цель? Для чего же церковь Бог создал? Зачем было столько вложить усилия, власти, умирать Богу самому за человека? Что же Бог ожидает от нас, как церковь? И вот знаете, я тоже, давайте, может, сегодня буду высвещать места, чтобы мы вместе посмотрели в Писание, какой же цель наша, как церковь, для чего Бог нас спас и оправдал. Знаете, давайте мы откроем первое, это будет Матфея 5 глава, 13 по 16 стих. Церковь была Богом создана для того, чтобы быть светом и солью в этом мире. Иисус Христос, сам Бог, говорил такие слова: «Вы соль земли». Если соль потеряет силу, то чем сделать ее соленую? Она уже ни к чему не годна. Как разве выбросить ее вон на попрание людям? Вы свет миру. Свет мира. Не может укрыть город, стоящий наверху горы. И зажегши свечу, не ставят ее под сосудом, но подсвечник, и светит всем в доме. Тогда светит свет ваш перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославили Отца вашего Небесного. Сам Иисус Христос говорит, что мы, церковь, мы должны быть солью в этом мире. Вот это одно призвание или цель церкви, это быть свидетелями и светить в этом мире этим людям. Знаете, Иисус Христос сказал такие слова: «Вы соль земли». Если смотреть в древние времена, то соль это была очень важная вещь. Знаете, когда не было холодильников, люди
когда они, скажем, отец, он поймал, убил какого-то животного, он приносил домой, то созывали всех соседей, родственников, и они готовили эту пищу, это мясо, и они должны были через короткое время, день-два, они должны были все это съесть, потому что оно бы пропало. Это мясо, оно бы просто разлагалось, его потом выкинули бы. И у людей, потом люди поняли, что если взять соль и хорошо посолить это мясо, обсолить ее, засолить, то это мясо, оно продержится не день, а может неделю. Если хорошо ее пропитать, эту соль, то оно может неделями лежать. И знаете, моряки, они эту тактику, они долгое время пользовали. Они засаливали сильно эту соль, и это мясо не разлагалось. Они могли тогда уже в своих кораблях пользоваться эти продукты, которые бы просто пропали. И вот Бог, нам Господь говорит, вы соль этой земли. Знаете, я думаю, зря Бог умышленно поставил столько христиан в разные регионы этой страны и вообще в этом мире, где идет огромное разложение, где растет это беззаконие. Мы, как церковь, мы должны быть солью, которая останавливает или притворяет, или дает этому разложению избываться. Церковь должна быть те, которые показывают другой образ жизни. Когда беззаконие в этом мире умножается, то люди должны видеть другой образ жизни в церкви. Церковь, она отделена от этого мира. Она не поступает, она не подражает этому миру, и этот мир видит это. Они видят что, братья и сестры? Они видят Бога, они видят Божью любовь. Ведь Бог есть любовь, и церкви показать этому миру, этим верующим людям, любовь Божию. И знаете, когда эти люди это видят, их останавливают, они думают, почему они так поставят, почему они не как мы делают. И мы, как соль, должны предотвращать, останавливать вот это разложение в этом мире, эти слова Господа нашего. Но он также сказал, что мы, как церковь, мы свет этому миру. Мы, как светильник, он говорит, светильник никогда не прячут. Его не ставят под стол, его ставят наоборот, на высокое место, где он светит всей комнате, всем людям. Он говорил, что город, который стоит на горе, его никак не скрыть. И знаете, говорил этот пример, в Иерусалиме этим людям было понятно, все, там много гор, и города, они просто наверху гор. И когда, знаете, действительно был туман, буря, ничего не видно, так метель был, то этот город, он даже ночью сиял, пробивался этот свет через эти тучи. Его не скроешь никак, и Бог говорит, вы свет этому миру, вы свет этого мира, вы должны показать вот эту Божью любовь, о которой мы слышали в первой проповеди. Эти люди должны увидеть Бога в нашей жизни, в наших поступках. Вот это призвание было церкви, чтобы этот мир, он не разлагался, чтобы этот мир видел другой образ жизни, они видели что-то особое в этих людей. И это бы притягивало их, эти бы люди приходили. И это призвание церкви. Знаете, я помню, когда-то попал в одну церковь, в нашей церкви не было собрания, сыпал снег, был гололед. И мы просто с братом решили, мы близко друг к другу, говорят, поехали в другую церковь возле нас, американская церковь, так как нас отменили. Знаете, как приятно было в этой церкви видеть, я потом больше узнавал о ней, как эта церковь работает, как действительно они вот это повеление Божие совершают. Знаете, приятно было видеть, и люди рассказывали, говорят, зимой, да, когда снег, когда гололед, когда дождливая погода, то эта церковь, она открывает двери, и она запускает этих божов, этих бедных людей, чтобы они могли выйти из-за снега, они могли там ночь провести. И знаете, он говорит, даже мы интересовались молодежью, у нас уже просто не было помещений, где мы нашей церкви молодожен могли бы собраться. Мы хотели у них просить зал, он говорит, Давид, извини, у нас на год приходят наркоманы, пьяницы, мы открываем свои двери, и мы запускаем этих людей, мы даем им Новый год с нами праздновать. И он говорит, мы показываем этим людям, те люди, которые делают беззаконие, которые живут, они, можно сказать, самые несчастные люди, они что-то особое в этой церкви. И знаете, приятно, что эта церковь, она очень сильно растет. Я когда был в парке и видел, как эта церковь, они просто вышли, начали кормить бедных детей. Они просто составили разные там игры, разные занятия для детей, и просто приехали в те районы и помогали. Церковь призвана быть светом и солью в этом мире. И знаете, люди эти дети, они видят это. Для них непонятно, почему кто-то меня, может, пропит алкоголем, может, воняющим человека запускает в эту церковь. Почему эти люди мне помогают, дают мне пищу. И знаете, эта любовь, она видна в этой церкви. Эти люди, они начали приходить в церковь, эта церковь очень быстро растет. И к этому мы призваны. Мы призваны в церковь быть светом и солью в этом мире, чтобы эти люди, это разложение, оно было эта соль, которая бы останавливала, эти люди видели другой образ жизни. Но также, братья и сестры, церковь призвана служить друг другу, верующим. Мы призваны служить неверующим людям,
но и мы также призваны Господу нашим служить друг другу. И знаете, писатель Еврея пишет такие слова: «Ибо не верен Бог, чтобы забыл дела ваши и труд любви, который вы оказывали во имя Его, послужив и служа святым». Он говорит, Бог, Он не забыл. Бог помнит ваш труд, труд любви, который вы трудитесь друг другу. Знаете, Бог одаровал церковь, дал все возможное, чтобы мы помогали друг другу, и как церковь росли. Чтобы мы, как церковь, служили друг другу. Бог дал каждому человеку разные способности. Кто-то очень хорошо руками работает, кто-то может очень хорошо думать, решать проблемы, кто-то, может быть, в кухне очень хорошо готовит. И Бог дал эти способности не просто так. Не просто человек родился и такой ловкий может все делать. Нет, это Богом дано тебе, чтобы ты помогал созидать церковь, Дом Божий. И знаете, и Бог ожидает, и Бог хочет, чтобы мы, как церковь, мы это делали. И знаете, это относится к нашему служению. Когда мы вместе собираемся, есть люди, которые у кого-то лучше получается, кто может учить, кто-то может петь, и мы друг другу помогаем, мы наставляем, мы вместе трудимся. Церковь была создана, чтобы вместе друг другу служить и так расти. Знаете, я думаю, в нашей церкви это очень видно, я думаю, сами замечали, когда у нас есть нужды, мы как церковь, мы останавливаемся, говорим, давайте поможем этой семье. Мы пропускаем, и мы собираем деньги. Мы, знаете, слышим там у кого-то какое-то бедствие или горе, то церковь выходит навстречу и помогает. И лично помню, было так приятно, когда одному человеку нужна была помощь в доме. У меня большая семья, и просто сколько член приехали с нашей церкви, просто помогали ему обновлять его дом. Это было приятно видеть, но это и призвание Господа, чтобы мы служили друг другу. И Бог говорит, этот труд Он виден, это труд любви, это человек делает из любви к Богу. Он готов помочь, остановиться в своих делах, в своих планах и просто пойти и помочь ближнему. Ведь церковь к этому была и призвана. Знаете, я помню, когда мы приехали только в Америку, та церковь, которая принялась американская на том побережье, более 20 лет назад они пали в такое интересное положение. Мы приехали в Америку пару дней до праздника жатвы, День благодарения, Thanksgiving. И знаете, мы уже находились в их церкви, они выделили какие-то комнаты, там жили. И не попали в такое положение, когда, кто знает, в Америке этот праздник, он очень такой популярный, знаменитый все, когда вся семья собирается вместе, когда приезжают бабушки, там, дедушки, собираются все вместе, столы накрыты пищей. И вот здесь, в этой церкви, оказалась семья, которая приехала с Америки, это 9 детей и родители. И знаете, как приятно было, что когда пришел праздник, эта церковь, они приняли решение. Знаете, люди начали приходить, они приносили свою пищу, они начали просто оставлять свои обычные дела, которые они запланировали в тот день. И просто эта церковь начала заполняться. Эти люди пришли, привели там сирот, вдов, разных старушек. Мы вместе, вся эта церковь праздновала ради нас этот праздник. Знаете, это было просто что-то приятное, когда эти люди не оставили свои дела, понимая, что там семья, может, их первый раз видели. Мы вот первый раз встретились, только пару дней, как видели их лица, и они были готовы сделать. Знаете, эта традиция у них недавно там был, она уже более 20 лет, они продолжают с того дня так и делать. Они приглашают вдов, тех бабушек, кого нет уже семьи, кто приехал с других городов, и они просто вместе, они служат друг другу, они отрывают то, что, может, им было приятно, и они помогают друг другу. И к этому призвана церковь. Церковь призвана служить в этом мире, но она и призвана служить друг другу. Знаете, но также церковь призвана служить нашему Господу. Она призвана служить нашему Господу. Я не буду читать это, если высветить, это будет от Деяний, 13 глава, 2 стих, где описывают события в церкви. Там написано, что были служители, были пророки в церкви, и этих людей, которые были в этом служении, и в один момент, в том стишке написано, когда они молились, то Дух Святой, Бог через Духа Святого говорил и сказал, что отделите мне Савла, отделите Варнаву на особое служение. И знаете, эти люди, потом читая эти главы, мы видим, они шли по городам, они пошли в другие места, может, другие штаты, регионы, и начали править в этом регионе Господа, рассказывать людям о Господе. И знаете, там просто с ними просто видно была рука Божия, они там чудеса, знамения были, когда они проповедовали и говорили. Но эти люди были призваны к особому служению.
И знаете, и, братья и сестры, и в церковь, из церкви призывает нас к определенному служению. Есть служителя, человек, которого Бог призывает управлять и вести церковь. Есть учителя, человек, которого Бог призывает, и они порой будут проповедовать по разным годам, церквям, в разные даты ездят, потому что Бог дает им этот талант и посылает. Знаете, есть призыв людей Богом быть пророками, когда Бог их посылает, и они говорят человеку то, что Бог хочет сказать. Знаете, есть люди, которые евангелисты, которые миссионеры, которые ездят по разным странам, они проповедуют, они созидают церквя в разных местах. И это призвание церкви. И знаете, и как-то смотришь на нашу церковь, наше положение, нам Бог дал теперь возможность трудиться во всем этом. Знаете, когда в России было притеснение, закрывались эти двери, было гонение, не было этой возможности. Но знаете, сегодня Бог дал нам возможность не только проповедовать людям окружающим, не только послужить друг другу, но и действительно можем ехать по всему миру проповедовать. И как приятно, что у нас теперь есть средства, у нас теперь есть возможность поехать на любую точку земли и рассказывать о Господе. И это призвание церкви. Это то, что Бог определил в этом прекрасном плане для церкви. Знаете, церковь, она служит в этом мире, и она служит другу, помогает человеку в физических и нуждах. Знаете, когда люди приходят, и у них есть проблемы, может, финансовые, может, проблемы нет у них пищи, может, одежды, то церковь, она выходит, помогает в этой физической нужде. И знаете, в день Христос говорил, Он спросит: вы меня видели голодным, вы видели меня голодным, вы меня посетили, и вы это сделали. Это призвание церкви. Бог нам это дает повеление идти и делать это друг другу и в этом мире. Знаете, так люди, мы помогаем эмоциональную сторону человека. Знаете, кто, как не церковь, может обнять человека, когда приходит бедствие, когда приходит какая-то трагедия в семью, когда приходит какой-то, может, смерть, то, знаете, только церковь может обнять и помочь в тот момент. Знаете, также церковь, если посмотреть, Ефесянам Павел пишет такие слова: «Умоляю так вас, братьям, вразумляйте бесчинных, утешайте малодушных, поддерживайте слабых, будьте долготерпеливы ко всем». Знаете, это и часть работы церкви. Мы помогаем друг другу расти. Знаете, кто-то, может, сбивается с пути, кто-то ошибается. И это работа церкви. Мы должны помогать человеку в этот момент, когда он, может, еще не понимает, когда он растет. И он говорит: снисходите таким людям, терпите, помогайте, вещевайте. Это призвание церкви, помочь этому человеку вырасти в этом. Знаете, церковь также, она и работает на направлении интеллекта человека, помогает ему понимать Слово Божие. Знаете, апостол Петр пишет, 1 Петра, 3 глава, 15 стих: «Да будьте всегда готовы всякому требующему у вас отчета в вашем уповании дать ответ с кротостью и благовением». Знаете, человек, он говорит, должен всегда быть готов дать отчет своего упования, на что он верит, почему он так ходит. И знаете, и это дело церкви. И как приятно, вот я просто поделюсь, может, своим примером. Может, он видно, но мне было так приятно, когда я приехал в этот штат, в эту церковь. Знаете, мне было 15 лет. И были те люди, которые помогали мне читать и писать, учиться по-русски. Знаете, я как-то, по своей, может, линии, может, лукаво избегал этого в детстве от родителей. Но были те люди, которые помогали мне, и каждую пятницу они сидели, они учили, они много прилагали усилия, чтобы научить меня говорить и читать Слово Божие. И знаете, эти люди помогли, каждому они помогают, это занятие есть в нашей церкви. Для того, чтобы потом человек мог читать Слово Божие, он мог понимать, почему мы служим Богу. Он мог дать отчет любому требующему в его уповании. И это церковь. Церковь в этом и задействована. Знаете, церковь же и помогает и в духовной части человека расти и помогать ему. Знаете, для этого у нас есть разборы слова. Есть люди, которым Бог дал прекрасную возможность, они понимают Слово Божие, они могут очень хорошо владеть и управлять, и учить. И эти люди учат, наставляют нас. И знаете, как приятно, когда можно прийти в церковь, и просто есть люди, которые можно побеседовать и сказать, почему это в моей жизни произошло. Когда я молился, я переживал вот такое, что происходило в духовном мире. И знаете, прекрасно, что в церкви есть люди, которые могут объяснить, подсказать тебе. И для этого призвана церковь. Мы служим друг другу, мы служим в этом мире. Это был план Божий, создать эту церковь, которая будет солью, свет для этого мира, которая будет служить друг другу, которая будет исполнять повеления Господа нашего, которое Бог призывает. Но знаете, я думаю, может кто-то сидит здесь и думает, как это относится ко мне?
Как это относится ко мне? Может, это к какому-то особому брату или там ревностной сестре, или может, это нашим служителям, которые имеют это особое там призвание. Знаете, я бы хотел, братья и сестры, если вы запомните что-то из моей проповеди, запомните эти следующие предложения, которые я буду читать и говорить вам. Потому что я верю, эти слова, они будут относиться к каждому сидящему на этом месте. Каждому эти слова относятся, и каждому говорил Господь эти слова. Просто высветите Евреям, то есть 2 Ефесянам, 10 стих, 2 глава Ефесянам, 10 стих. «Ибо мы, Его творением, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять». Знаете, апостол Павел пишет и говорит, Бог сотворил человека для того, чтобы он исполнял определенные добрые дела. 2 Тимофея, 1 глава, 9 стих, написано так: «Спасающего нас и призвавшего званием святым, по делам нашим, но по своему изволению и благодати, дано нам во Христе Иисусе прежде вековых времен». Не только Бог сотворил тебя, дорогой друг, чтобы ты исполнял добрые дела. Бог тебя спас, Бог тебя привел на это место, вытащил из этой грязи, из этого мира. Он привел тебя в церковь, чтобы ты исполнял это доброе дело. Это каждого человека. Читаем 1 Петра 3, то есть 1 Петра 2 глава 9 стих. «Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел». Для чего? Это особые люди, которые Бог вытащил, которые Бог спас, Он наслал, Он роднил на своей кровью Иисуса Христа. Для чего? Для того, чтобы мы возвещали совершенством призвавшего нас из тьмы в чудный свой свет. Давайте посмотрим на 1 Петра, 4 глава, 10 стих. «Служите друг другу, каждый тем даром, который получили, как добрые домостроители многоразличной благодати Божией». Не только каждого Бог сотворил для этого, не только Бог каждого привел в церковь, вас из этого мира, не только Он тебя породнил и сделал своим, Он дал тебе талант и дар, способность трудиться на Его ниве. И последнее место мы читаем Матфея, 28 глава, 19 стих. Иисус Христос говорит: «Дана мне вся власть на небе и на земле. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа». Братья и сестры, Бог создал церковь, создал тебя, дорогой друг. Он тебя избрал и спас этого мира, привел тебя в Дом Божий. Он тебя породнил, сделал родным. Он тебя даровал, каждого сидящего на этом месте. И Он дал тебе повеление идти и служить, и трудиться в этом мире. Слава Богу за это, братья и сестры, что мы имеем Божие вот это благословение, призвание делать это. И это относится к каждому. И придет день, Бог с нас просит за это. Ведь для этого была создана церковь. Ну, знаете, мой кто-то сидит и думает: ну хорошо, когда меня попросят, я выйду и сделаю. Когда придут служить, и там скажут, я что-то сделаю. Знаете, братья и сестры, в Писании есть такое место, очень интересно, но мне очень нравится. Наверное, Бог ищет себе народ, который ревностный подобным делам. Я повторю, народ, который ревностный подобным делам. Это не люди, которые сидят и думают: ну когда позовут, тогда я сделаю. Это люди, которые ждут и молятся, говорят: Господи, Ты хочешь, чтобы я сделал? Ты меня избрал, Ты меня привел, Ты мне дал способность. Как я могу трудиться? Как я могу созидать церковь, Твой план здесь на земле? Вот таких себе ищет Бог людей. И знаете, тогда Бог начнет открывать. Бог ложит на сердце, Бог может сновидение, может через кого-то, даже через служителя придет и скажет тебе: помоги в этом. Может, тебя Бог пошлет этих братьев Духом Святым идти и благовествовать. Но Бог ищет себе народ, ревностный по добрым делам. Я когда-то читал такую статистику за церковь, это относилось, может, к американским церквям, но я верю, она относится и к нам, что в церкви, вот всех членов церкви, если взять, то только 10% церкви – это люди, которые активно участвуют в жизни церкви. Знаете, я думаю, другие 90% – это люди, которые просто приходят, посещают собрание день воскресный. Знаете, я думаю, вот в чем-то это и правдиво. Я как-то беседовал с одним братом, он с другой церкви тоже, наши славяне. И он говорит: знаешь, Давид, приблизительно это так же и в нашей церкви. Может, чуть больше, но такой же процент, если по членам церкви посчитать, люди, которые готовы жертвовать собой, которые понимают, это их призвание. Знаете, как бы хотелось, чтобы мы поменяли это.
Как бы хотели, чтобы мы как церковь, наоборот, быть ревностны, понимая призвание, ведь для этого Бог сотворил церковь. Знаете, я буду заканчивать свою проповедь. Я бы хотел просто сказать еще один событие, которое произошло во время Иисуса Христа. Когда-то написано, молодой юноша прибежал к Господу, и он ему начал говорить: Господи, был богатый юноша, он говорит: Господи, что мне делать, чтобы спастись? И Господь видел этого человека, он ему говорит, молодому юноше: тебе надо исполнять закон. Он начал ему говорить, называть закон, он говорит: я с детства исполняю все это. И знаете, в один из книг написано, что Христос полюбил его, потому что он искренне и правду сказал, он действительно старался исполнять. И знаете, Христос ему сказал слова, которые просто потрясли жизнь этого человека. Он печально ушел от Господа, он ему сказал: знаешь, дорогой друг, продай все свое имение и иди следуй за мной. И знаете, этот молодой человек, он с печалью просто развернулся и ушел. Знаете, когда Господь ходил по земле, Он проповедовал, говорил, Его ученики говорили: Царствие Божие приблизилось. Царствие Божие приблизилось, покайтесь, люди. И, братья и сестры, по сей день Царствие Божие, оно растет, оно работает в этом мире. Господь, Он управляет в этом мире, и, может, это не видно нашими глазами сегодня. Но я верю, во время нашей проповеди сегодня в этом мире есть люди, которые каются. Есть люди, которые получают освобождение от зависимости. Есть люди, которые приходят и начинают служить Господу. Потому что Царствие Божие, братья и сестры, оно растет, оно умножает, наполняет сердца людей. Оно не останавливается, потому что в нем управляет наш Господь. И вот знаете, мне как-то кажется, что мы как церковь очень похожи на этого молодого юноша. Знаете, этот человек, когда Господь призвал его, Он ему сказал: послушай, дорогой друг, приходи и устрояй мое царство. Оставь свое и приходи, устрояй мое царство. То знаете, этот молодой человек отошел. Он печально отошел, потому что он был богат. И цель его жизни были устроить его жизнь. Он что-то покупал, продавал, что-то он умножал. Мы видим, он был очень успешен в этом, потому что он был богат. Он устроял свою жизнь здесь, на земле. И знаете, когда пришел призыв оставить свое и прийти и помочь в Царстве Божьем, он просто не смог. Он не смог это сделать. Знаете, мне как-то кажется, мы очень подобны этому человеку, как церковь. Нам Бог дал прекрасную возможность в этой стране. И, братья и сестры, мы, как люди, начинаем устроять свое царство, а не Царствие Божие. Я понял в жизни, братья и сестры, что человек не может современно в один и тот момент устроять Царствие Божие, устроять свое царство. Он будет устроять то или другое. Если человек действительно устрояет Царство Божие, его разум, его молитвы, все его цели, намерения, они постоянно к Богу идут: Господи, как помочь, как устроить, как я могу помочь в этом деле, как я могу засвидетельствовать моему соседу, как я могу помочь в церкви созидать. У нас такая беда с молодежью или с другой части церкви. Это человек, его мышление, он об этом молится, он об этом размышляет, делает что-то. С другой стороны, человек, который управляет своим царством, царство Его на земле здесь, то, знаете, просыпаясь, он думает о своих делах, как мне устроить, как мне продать, как мне купить, приобрести, поменять, обновить. И человеку трудно, знаете, даже помолиться и войти в эту жизнь, потому что его дела, его цели, они просто заняли его жизнь. И Бог говорил: ты должен оставить это, ты должен оставить свою жизнь. Кто не откажется от нее, он не может последовать за мной. И вот это призвание церкви, братья и сестры. Бог призывает нас. Он призывает каждого на этом месте. Он сделал это все для нас. Он нас творил, Он нас вытащил из этого мира, братья и сестры, спас. Он сделал нас родными. Он дал каждому талант тут. И Он, братья и сестры, дал это повеление нам это делать. Давайте мы, как церковь, задумаемся об этом. Давайте мы будем взывать Богу, говорить: Господи, а что Ты хочешь от меня? Как я могу послужить в Твоем деле? Как я могу созидать Царство Твое на земле здесь? И этим, братья и сестры, как приятно было, если могли поменять вот эту статистику. Начало 90% людей в церкви работать. Знаете, как приятно было, когда я вам рассказывал эти примеры, за эту церковь, которые начали открывать двери, принимать этих бомжов, этих пьяницев. Это были рядовые члены. Это были простые люди, которые приходят: говорят: у меня есть такое огромное желание, я готов посидеть всю ночь здесь, пускай эти люди поспят, я хочу послужить в этом. И они начали делать эти добрые дела.
Давайте мы, как церковь, братья и сестры, поймем наше призвание. Наше призвание здесь, церкви, быть светом и солью в этом мире, останавливать это разложение. Наше призвание, как церковь, это служить друг другу, помогать друг другу расти, познавать Бога. Наше призвание, дорогие братья и сестры, это и служить нашему Господу. Когда Господь ложит на твое сердце делать что-то, отзовись и сделай, исполни повеление Божие. И этим, братья и сестры, Божий план в создании церкви, он будет исполняться. Да поможет нам Господь. Аминь.